И всем привет, дорогие гости, зрители и, конечно же, подписчики моего канала. С вами, как всегда, Мистер Геймер. Сегодня я буду записывать такой классный видос, что я думаю всем понравится. Я сейчас играю на карте Полигон на моем основке. Вы уже заметили, что до звонки мало остался. Сейчас пройду звонку и буду покупать себе Гром М3. Это будет очень круто, потому что у меня будет первый М3 вооружение, и будет все класс. Сейчас убиваем этого громика. До звонки осталось 3 опыта. И давайте. О, красота! Я получаю звонку. У меня теперь есть почти 200 тысяч кристаллов. Зайдем в гараж. Ну, вот тут поздер, все написали. Спасибо всем. А сейчас зайдем в гараж, пока у меня все грузится. Изи. Сейчас смотрим. Покупаем Гром М3. И ну вот и все, у меня Гром М3. Круто. Сейчас посмотрим, что еще можно купить. Отправим за сборную мира. Ага, все. Всем. Ага, ну вот и все. У меня есть теперь Гром М3. Я могу нагибать всех. И все это дело. Я сейчас зайду в задание. Тут у нас задание «Займи первое место в битве». Я взял это задание. Дает 1200 кристаллов. Набери опыт в битвах 500. Я уже это набрал. Дает ремкомплект 2, ускорение 6. Собери ящики двойной урон 10. Я уже собрал. Приз 1200 кристаллов. Забираем их всех. И вот и все. Я надеюсь, что вам понравится это видео. И давайте на Гром М3 соберем 100 лайков. 100 лайков. Ну, я буду тестить Гром М3 на видео. Ну, Гром М3 это круто. Да. Ну ладно, с вами был, как всегда, Мистер Геймер. Подписываемся на канал, не забываем про лайки и ждем теста Грома М3. Пока.